меня зовут Мальвина, и сегодня я хочу снять видео о своей косметике и о своей косметичке. Уже было очень много запросов на эту тему, и я вот наконец-то решила заснять это видео. Ну что ж, давайте начнем. Первая, такая вот, такие вот тени, вот такая вот у них фирма. Кому интересно про фирму знать, вот такая вот она. Вот такие вот замечательные тени, они ну, просто здоровские, классные, вообще. Тут очень много оттенков, на вид просто обычная такая черная, как мини-планшет какой-то. Но когда мы откроем, сейчас колдую. Когда мы откроем, мы видим вот столько вот много-много-много теней разных, вообще под э, разную одежду, под разные цвета, вообще супер. Очень много их вот. Тут зеркало сбоку. Вот. вот так вот они все выглядят. Очень много. Есть некоторые с блесточками, а вот есть некоторые без блесток. Вот так вот. Вот такие вот они. Большие. Очень большие, очень классные. Наверное, у вас такой нет. Или есть, напишите в комментарии. Итак, я начну вот такой вот огромной косметички. Дальше продолжим. Тут косметика и буду подробно обо всем рассказывать. Ну что ж, есть такая вот пудра. Вот тоже такая фирма. Такая пудра. Вообще суперовская. Это как прямо не пудры, не знаю, вообще, это супер такой. Вот. Даже не за что, просто как, как тональная какая-то основа. Даже не знаю, вот очень очень здорово по всему лицу так раз, распыляешь, раз, размазываешь, очень хорошо получается. Вот такой вот оттенок, не знаю точно какой, не написано. Вот так вот. вот такая вот кисточка еще идет. то Никак не подходит к ней. Вот и так дальше. Еще есть вот такие вот тени. Тут четыре цвета. Сейчас открою отлетает мне постоянно баночка, коробочка. Вот так вот они выглядят. Тут четыре цвета. Ну, если честно, они мне уже так давновато. Где-то уже, может, два месяца. Вот так вот. Они выглядят. Вот. Такая вот она. Дальше, дальше. Есть такая вот румяна. Тоже две такие румяны. Двушечка, как бы я так назвала. Вот Тут такая же фирма, как и фирма вот этой большой палетки теней. Не знаю, как точно ее прочитать, поэтому читать не буду. Вот так вот они одинаковые. Вот так вот открою. Здесь две. И вот вообще вот эти фиолетовые я использую, использую как тени, потому что ну как можно румяна с таким вот фиолетовым цветом. И считаю, что это как-то уже странно, как морковочка-душечка будешь. Вот, так что вот такая вот маленькая она, но зато очень хорошая. Мне очень нравится. Дальше что же показать? Ага, вот такие вот тени есть. Тени для век. Вот. За четыре цвета. А, вот фирма. Открываем. И вот здесь. Таких вот четыре цвета. Очень хорошая. И в макияже все четыре я всегда использую. Вот. Особенно мне очень нравится белый. И вот вот этот, вот, не знаю какой, серый. Не знаю, вот. Вот этот. Очень классный. А вот этот аппликатор, вот эту кисточку я вытащил. Я ее покажу отдельно вот в кисточках. Вот такая вот. Тенюшечки такие. Далее. Тоже румяные есть, вот такие вот тоже две. Они очень похожие румяны, вот на вот такие вот, но здесь они немного меньше и вот цвет вторых румян другой отличается. Вот такие, вот они тут тоже кисточка. В общем была сейчас открою, покажу вам. Просто. Вот так вот. Очень хороший нагрев и пользуюсь редко. Дальше, лежкували. Так, вот такие вот есть тени, вот такие оттенки сейчас, скажу голубо, голубые, синие, зеленые, салат, в общем такие. Мне не очень нравится такая. Далее. Сейчас мы переходим к туше. Вот такая вот туша у меня, вот у меня их две, они сразу что в таком комплекте было видно только такой пользуюсь и мама такой пользуется это наша такая любимая фирма вообще вот так вот очень хорошая черная яркая вообще супер вот это две лично мои такие вот пушечки дальше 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 ну как-то не буду застрять внимание вот такой вот зеркал набитый вот такой вот она дальше идет вот такие вот две губные помадки сейчас расскажу про одну в общем вот такая вот она вот такой вот цвет вот как мои ногти крашены вот такой вот очень хороший цвет и вторая помада но ну вот вторую я пользуюсь чаще потому что вот вот вторая я этот оттенок не больше как-то нравится но ну, мне что-ли больше подходит ну, не знаю вот. Сейчас сравню, даже они одной фирмы две вот такие вот ну я этой пользу чаще хотя можно сказать что это же темнее это же более как-то так ну, вот этой второй я больше не дальше идут блески блески для губ вот такая вот есть блеск для губ если честно Строгодность уже прошел, этих бли... этого именно блеск, этот принцессы, э, мне по-моему два года назад вот купили, вот он такой, так что он сохранился еще вот до сюда, ну как-то так. А остальные блески, вот этот блеск и вот этот блеск, мы купили совсем недавно, вообще, может, буквально две недели назад. Вот такой вот очень хороший. И тут, кстати, вот э, что открыть его не могу, вот такая вот кисточка не открывается. Застряла. <laughs> в общем, ну там такая кисточка, вот, чтобы губы красить. Там не просто вот как, вот как, ну, допустим, у этой там вот. Что-то открыть в последнее время не могу их, вот как у этой, да. У них такая кисточка, которая мне не очень нравится, она может залезть куда-нибудь, туда накрасить, там где не надо. Вот. И вот, вот вторая, это тоже от принцессы, но все равно очень хорошая. Мне нравится, это тоже недавно купили вот такие вот две, они Дальше. Идут лаки, наверное, для ногтей. Да, наверное, я все же покажу сейчас лаки. Так, вот первый лак, это вот такой вот лак. Он у меня участвует в конкурсе. Это другой лак. То есть у меня два таких лака. Один я отправила на конкурс, а вот один у меня. Точно такой, потому что мне именно такой оттенок нравится. Я специально выбрала самый лучший для конкурса. Вот такой вот он трещины дает, но он у меня уже почти использован, то есть я очень часто я не крашу ногти, так что очень всем советую, но, собственно, вы его уже и выиграли, тот, кто победил. Так, дальше есть вот такой вот лак, у нас такие сплошные блестки, мелкие блесточки, то есть их можно красить на другой вот лак, как у меня, допустим, вот, на грудь, и решил решила так накрасить свои ногти, например, цветами, да. Чтобы разные у меня были оттенки. Ну, так видела, мне захотелось как-то попробовать. Самый первый раз накрасила, но как-то мне не очень это понравилось. потому что больше так делать не буду. В общем, вот такой вот лак. 105 номер. Ну, у меня он тоже почти заканчивается. Он плохой, так можно сказать. Мне не очень понравился он. Такой вот, вот не очень. Вот этот, он у меня ем редко пользуется, поэтому не такой полный, можно сказать. Ну недавно купили совсем, может, сказать, назад. Блестки крупные, блесточки. Это фирма такая, как не знаю даже, как ее правильно произнести, ну а по-моему, какая-то фирма с коронкой. В общем, вот такие вот они. Лаки мои, так дальше лак от такой же фирмы. Это вот этот вот, которым, кстати, меня часто так много накрашен. Тоже от такой же фирмы от по-моему. Вот. Такой вот, вот такие маленькие бутыльцы. Вот такие вот не совсем маленькие. Вот дальше фиолетовые, которые мне часто присутствовал в моих видео. Фиолетовый из такой же фирмы. И дальше пошли лаки от Мисс Селены. Ой, честно говоря, плохие лаки. Мне они мне вообще не понравились. Пла красят плохо, вот такой вот есть зеленый от Миссис Селены, вот такой вот, он маленький очень, и вот у меня эти два пальца накрашены, ну вообще, честно говоря, ужас, наносила, может, 10 слоев, и то вот плохо так вот накрашено, ну, ужасно, вообще плохой лак, очень, вот этот вот мисс Миссис тоже, скажу, плохой лак, 147 номер, О, я его ношу, может, я не знаю, сколько раз, и действительно, получается, еле-еле там что-то видно, вообще почти не видно. Это да, уже лучше прозрачный лак купить, чем вот такие вот покупки. И вот такие вот блестки, которые на, на, вид золотые, красивые блестки. Но ну, вот когда вот этот нанесешь вот, на ногти, да, он сразу ну, то, что нанесли лак с блестками. Это видно там где-то, может, две блесточки на ногти. Хотя 10 раз там в марш. Плохо очень. Ужасно. И я вообще не пользуюсь, я не знаю, стоят они мне на полке. Вот эти решила два раза вот попробовать зеленый больше уже понимаю, что делать такую ошибку не буду. Дальше переходим к кисточкам и ими уже завершаем. Ой, пыталась его на руку уместить. Вот такая вот большая кисточка, которую на наношу румяные там вот пудру. Вот. Большая кисточка, очень хорошая. Вот такая вот кисточка. Э -э классненькая. Ну, не знаю, какой назвать. Вообще В общем, с двух сторон можно мазаться, пудрить. Такая вот кисточка. Это для бровей что-то там. Но когда эту кисточку откроешь, там будет вот такой вот карандашик. То есть два в одном. Далее, отдельная такая вот для бровей штучка, чтобы брови делать, все расчесывать их. Потом вот такая вот она, очень хорошо наносить вот э, около бровей, вот тоже, вот такие -то тени, вот такая она, очень хорошая, вот так вот. Очень хорошая, так. И вот этот вот, который, аппликатор такой, который у меня был, с этими вот тенями, в комплект, вот я сказала, что отдельно покажу, вот тут. Все четыре цвета, вот они на каждой стороне вот этого вот аппликатора маленького. Вот как бы и все. А, да, вот еще есть такой карандашик фиолетовый. У ну, меня еще фиолетовый макияж такой тоже. я его не использовала. А дальше вот еще есть вот такая вот маленькая такая вот, я не знаю, щеточка такая. Это наносить можно тоже, чтобы тени какие-то. А мы что? Ну все, косметика моя закончилась. была вся моя косметика. Мне говорится, то, что у там сильно мало. Для меня <coughs> это достаточно, совершенно достаточно нормальная косметика. Вот, и еще вот моя косметичка пустая. Вот она на таком замочке закрывается, вот такой вот замочек, можно его закрыть и уже вот. Она такая суженная. Вот здесь вот. Очень хорошая. Здесь такие буквочки какие-то нарисованные, английские написаны. Вот. Ну, это ерунда. Вот так что вот она такая вот. В ней хранится вся моя косметика. Очень хорошая, очень удобная. Ну, как расширится, так не раздерешь. Вот такая вот она большая. Все. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, оставляйте комментарии внизу. Все, всем пока, я вас люблю.